Если услышите свист, бегите. По легенде, по улицам Венесуэлы бродит мужчина с мешком за спиной. Зовут его Эль Сильбон, в переводе «свистун». Поговаривают, еще подростком он убил собственного отца. За это дед Эль Сильбона избил его до полусмерти, вручил мешок с останками отца и натравил собак. Растерзанного юношу дед проклял на вечные скитания. Бродит призрак и по сей день, насвистывая мелодию. Когда он далеко, его свист слышен отчетливо, а когда близко, едва различим. И сулит он смерть.